Okay. <laughs> большому моему сожалению, Чабан Витя, которого приговорила к смерти Наташа и Оля, совершил проникновение, взлом и повреждение дверей. Нарушение всех возможных инструкций. Ну, на все воля Божья. О, кстати, там еще сигнализация бандита Валянского и Лупашка действует. Ты не хозяйка, это совместная собственность. Ты хозяйка в Чапаева, да. У тебя есть советчик Ганя. Да, да. да. Я Балты, нарушила. да, и Наташа я Космическая. Нарушила, да. Ты повредила двери я и повредила с участием дверь, да? Чабана. Ты его приговорила к смерти, к сожалению, он выбрал такой путь. Это его право. Но это беда большая для меня и для детей, и для всех. Чабан, больше не обижайся. Ты э, себя можешь хоронить, но лезь в нашу семью, в моих детей, право. Да не лезу, я которых по... Наташа грабит, Чабан, грабит. Она любит твою сестру, она любит Аню, она любит Людку. Дети для нее пустое место. Понимаешь? Она вступила в космическую секту. А ты, извини, совершил очень непорядочный поступок. Так что не обижайся на судьбу. Подожди, подожди, подожди не снимай, сейчас снимаешь все.